Итак, всем привет. Сегодня будем... Да боже. Сегодня будем играть в... Сейчас. Где у меня стендов? Да блин. Сегодня будем играть, короче, в стендов. Так. Так вот. Короче, ребята, я вам дам свой ID. Если вы захотите, можете меня добавить. Да. Ну, в принципе. Да. Так. Ой, как лагает что-то сильно. Как будто бы. Короче, вот такой вот у меня... Ой. А я могу крафтинг делать? Мне еще 3 не хватает. Короче, смотрите, какой у меня коллаж. Такой красивенький. Сейчас я ник изменю. Так. Ну... Не, я не буду брать ник, я просто... Так вот. Так. Но смотреть нету смысла. Так что давайте сразу в катку. Союзники. Че за день сурка? Ладно, давайте попробуем. Странно. Че за день сурка? Где там М-ка было нарисовано и вал. Одолейте соперника 10 раз! Соперника он один будет. Это как дуэль получается. Только это? Нет. Да я так и знал, что там. Так. Ну я возьму калаш. 10 раз одолеть соперника. Ну, конечно. Ботик. Все. Да лагает! Подождите, какой у меня пинг? У меня VPN включен. А, 500. Прикольно. Не, сейчас, подождите. Как я ему нанесу? Ладно. Что за магические яйки? Олени. Длина. Пострелом. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, да что я делаю? Чё?
Да я и как он вообще это сделал? О, сюда. Еще 5 раз нужно его убить. Откуда? Он меня даже не видел. Чего? Пострелом. Пострелом не получилось. Надо будет сейчас эту каточку доиграю. Быстренько выключу этот VPN. То есть за него у меня пинг не очень хороший. На. Бот. Да яй, ну боже. 2 килла. А я ему нанес урон 0, конечно. Последний раз. Да как? Сюда. Еще из пистолета. О, еще из пистолета. Вообще люто было. О. 40-й уровень у меня тут, серьезно. Вот. Всего 10, ему 50. А, у него стартер пас. А так ему за удачу дали 10 тоже, как и мне. Сейчас я ливаю, включаю VPN, смотрим 2 раза рекламу, открываем кассик и идем снова играть. Так. VPN. Так. Где? Во. Все, выключили. Заходим. Надеюсь, вы подождите со мной 2 рекламы посмотреть. Что это такое? Ребята, знают, что это? Этот. Прям так будет. Вот я верю вообще. Охотно. Ну еще раз. Ты прикалываешься вот так вот. Все, последний раз смотрим. Боже, какое говно. Я случайно нажал. Все. Так, я вам предлагаю открыть Empire, потому что там дешевые. Ой, не дешевые, они наоборот тут дорогие, даже если выпадет. Надеемся, конечно, хотя бы на эмочку Демон, на Фомас Анджер. Ну или на какую-нибудь легендарочку или арканочку. Открываем. Ну, там в самом начале аркана было. Да вы... Сейчас бы еще плюс 200 голды было. Так, давайте посмотрим. За 0.05 выставляют? Да. За 0.06. За 0.06 если выставляют, то... Не, за 0.05 только. Все. Вообще я хотел бы попробовать как сделать, но мне нужно подкупить скину. Что? Акции? Какие? Вот это? Но они донатные, а я не буду. Так, подожди, это у нас анкомонки.
Так, получается, у нас их 1, 2, 3, 4, 5, 6. Еще 4 анкомонки нам нужно купить. Давай купим, вот закажем 4 штуки. 4, ой, 3×4. Ой, 12, 0, ой, 12, 4 штуки. Ой, за 0,03. Гений, конечно. 1, 2. Давай 3. Все. Купил. Имба. Все. Теперь делаем крафт. Юсп. Ой. Юсп. Надеюсь, это окуп. Ну, слушай. На самом деле, говнище. Сейчас, если за 21 выставляю, то... Нет, походу 0.20 только. 0.20. Надеюсь, купят. Потому что... Давайте еще раз крафт попробуем. Это на Дигл, наверное. Крафт. Я хочу купить вот этих вот. Можно вот этот Юмпиксель. Закажем 10 штук. За 0,03. 1, 2, 3, 4, 5. Все, 9 прилетел. Все, 10. Крафтинг. Пожалуйста. Айс! Подожди. А он стоит-то нехило. Он раньше стоил. Он раньше стоил 1 голду. Как цены быстро падают, я вообще... Вообще, я бы... Ой, нет, применить. Ой, вот это применяем. Вообще бы я, на самом деле, стер вот этот. Ой, вот этот. Ой, вот этот. А почему она удаляется? Я ее покупал. Раз наклейку, я ее покупал. Новые твари. Ну, давайте тогда попробуем еще раз. Ой, сейчас, как купится. Вот. Давай еще разочек крафтинг, пожалуйста. Да опять же, маг 10. За мной только 18. Все. Короче, почему у меня фабум не применен? Применен. Должен быть. Все. Камон, фрагмент 003. Офигеть. Ладно, последний шанс вам даю. Ну, конечно, тут получится говно. В смысле? Гений. Ну-ка. Давай вот это продадим за 0,03.
Применить. 38 копеек осталось. Я отвечаю, раньше вот это Дигл, он стоил, ну, как бы, он стоил, ну, прям одинаково, как, что я говорю вообще, он стоил 1 голду. Ну, либо я уже переигрался в приватку, просто из-за этого. Но он там стоит 1 голду, возможно... Нет, только не эту карту. Ну, прикалываетесь. Ну, какая это карта? Давай за териков тогда. Калашечек. По традиции. Рука зачесалась чуть сильнее. Ой, я на Дигл хотел посмотреть. Как мне менять? И зайдет. Какой-то он басик можно. Ребят, короче, у меня такая ситуация произошла. Я играл в дуэли, и я когда играл, я случайно... Я апнул Сильвер 1 и... это... И сразу слил почти что. Потому что мне попадались Сильвер 4. Сильвер 4 просто. Как мне от них выигрывать? Уджи! Ну я и гений. Ну он ботик какой-то. Берет там 60. Десерт игл. Вот он. Да ёхай! Хорошо, ты сам напросился. Я тоже могу с М60 играть. А, ну все, мы уже не играем. Давай. Да как? В голову! Окей. Берем АК. Я знаю, где он сидит. Да. Сколько? Какой у меня? Да почему пинг 200? Я отключил VPN. На, ну багалимого туда.
Что я творю? Можно сюда? Нет, главное... Нет, Ну это... Да, это легко. Последний наноск. В голову. Так же можно зарезать, можно. Все. 3:10. Ну, я тут не виноват, в принципе. Он сам ливнул, он сам захотел. Ну, он не ливнул, но почему-то он стал АФК. Это... А почему так 190 только дают? А вот это мне нравится. Я им пару кейсов стартер пасса получил. А это имба. Но если мне выпадет аркана, ну или хотя бы легендарка, ну дайте легендарку или эпик, ну пожалуйста. X30 граффити? У меня нету разве? Глок стиль грипп добавили, его не было раньше. А, еще юсп. А, офигеть. А что такое стартер пас маленький? Ой. КРСКЛ. Короче, я хочу словить какой-нибудь с наклейками. Так. Ну, точка 12 там, по-моему, он стоил. Сколько он? 15. Ладно. Пофиг. Покупаем. Теперь смотрим, что это за наклейка. Брутал. Наклейки. Так, ну давайте вот так вот. За 2 голды. То есть за 2,80 ее можно спокойно выставить. Ну, возможно, за 1,80. 1,80. Ой. 18 голд. 1,80. Одна 80. Это, ну, потому что наклейка стоит сама 1,80. Но если добавить еще 5 копеек, вообще посрать. Мои запросы. Отмена. 0.4. 0.4. Все. Ну или не все. Ладно, короче. Давайте союзники. Ой, я не выбрал карту. Так, купили за 0.4. Ой, калаш, если купит за 1.80, это... О. Надеюсь, тиммейт нормальный. Ну, пожалуйста, ну пусть он не на микроволновке играет. Вообще мне редко тиммейты попадаются, а я вот в приватке играю. Там союзники без Вани, короче, есть. И там столько софтеров. Так. Ой-ой-ой. Вал. Что? Где?
Чё так лагает? Ты чё с пингом? 300! Тракторист. Фига у меня чел творит что? От чему справим, что ли? Что? А, ну конечно, нож, блин, есть, ну говно. О, я возьму Да я убил с беретов, идиот. Да чел, ну боже, гений! Тут он реально дурак. Убил, одного убил, нормально. Да боже, чел! Ага. А я без дефа! Фу. Дочему спраем. Хорош. Пожалуйста. Чел, ну боже! Идиот. Да нафиг ты с юспай. Там АК? Нет, там вал был. Имба смог. Лови. И в флешечку. Сюда хаешечку.
я его там не увидел. Хули его там не видно было. Ну все, я разозлился. А. То как он туда умудрился улететь? Так, плент у меня. Пошел ты нафиг. Ну ладно, за Т можно взять раунды. Довольно хорошо. Да как ты? Ну! Как у меня бомбит! Да-да-да! Конечно, вдвоем только... Чего? Ну опять слив звания. Чё за... А, ну конечно. Ну да, я, конечно, сам. Сорян, что замолчал, просто люто тащим. О, отключились! Если они...
О боже, они переподключаются. Просто тапаем эту кнопочку. А, да, с бронзы 4 мы играли все это время. За 94 часа. Такое КД. Ноль восемь положение он слил какому-то челу в дуэли. Минус сколько? 48 ММР. Ой, блин. Короче, халявный ММР. Минута. Минута. Возможно. «20 секунд. Короче, я включусь, когда пройдет эти 12 секунд. Ну вот, ребята, они подошли к концу. Я даже по КД лучше, чем мой тиммейт. Плюс 9 ММР. Как классно. Как сасно. Давай. Короче, ребят, наш ролик подошел к концу. Всем спасибо за просмотр. Возможно, ролик выйдет еще один сегодня. И всем пока-пока.